1 июня Бюро образования города Хотан, подконтрольное Центральному правительству Китая, провело пресс-конференцию, посвященную вопросу о содержании в школах-интернатах детей уйгуров, находящихся в лагерях перевоспитания. Global Times опубликовала заявление сотрудника Министерства образования, который опроверг существование этих школ. Однако в отчете одного из самых влиятельных исследовательских институтов США, опубликованном в мае, содержится множество спутниковых снимков, на которых зафиксировано более 20 детских лагерей. В результате широкомасштабных произвольных арестов, начатых правительством Китая в 2017 году, более 3 миллионов уйгур и других мусульман были водворены в лагеря и приговорены к тюремному заключению. Это привело к тому, что десятки тысяч уйгурских детей остались без попечителей. Согласно информации, подтвержденной китайскими источниками, с 2017 года правительство Китая открыло в Восточном Туркестане 4387 детских лагерей и школ-интернатов, в которые направило 662 900 детей дошкольного возраста. 2 июня Конгресс США направил уйгурский законопроект о правах человека в Белый дом для подписания президента Трампа. Во время церемонии, которая прошла на Капитолийском холме, спикер Палаты представителей США Нэнси Пелоси сообщила, что законопроект является прямым посланием китайскому правительству о нарушениях прав человека в уйгурском регионе. Пелоси отметила, что США уделяют особое внимание данному вопросу и что жертвы китайского произвола не одиноки. Спикер Палаты представителей заявила, что на этой неделе будет отмечаться 31-я годовщина событий площади Тяньаньмэнь и подчеркнула важность подписания уйгурского законопроекта в этот день. Уйгурский законопроект в области прав человека был одобрен Сенатом 14 мая. 27 мая законопроект был принят большинством голосов Палаты представителей. Трамп имеет право подписать его или наложить вето в течение 10 дней. В противном случае законопроект будет принят автоматически. Премьер-министр Англии Борис Джонсон заявил, что если Пекин намерен обеспечить соблюдение закона о национальной безопасности в Гонконге, то Англия может предоставить миллионам граждан Гонконга паспорта и гражданство. Цитируя Джонсона, газета Times пишет: «Многие жители Гонконга считают, что этот закон несет угрозу для их свободы. Если китайские чиновники продолжат идти по этому пути, мы выполним свои обязательства и непременно предложим альтернативу». Около 350 тысяч человек в Гонконге имеют английские паспорта. Предполагается, что новая инициатива Джонсона может стать гарантией для 2 миллионов 500 тысяч граждан Гонконга. Министерство транспорта США сообщило, что регулярные рейсы китайских авиакомпаний будут приостановлены. В заявлении министерства отмечается, что решение было принято после того, как китайские власти запретили американским авиакомпаниям продолжить полеты в Поднебесную. Было отмечено, что регулярные пассажирские рейсы авиакомпаний обеих сторон будут приостановлены, начиная с 16 июня. Прокуратура США отягчила обвинение полицейского Дерека Шовина, который признан виновным в намеренном убийстве Джорджа Флойда. Сенатор Миннесоты Эми Клобучер заявила, что главный следователь Кит Эллисон обвинил Шовина в совершении убийства 2-й степени. В начале расследования Шовин был обвинен в преступлении 3-й степени. Таким образом, Шовин может быть осужден на 40 лет. Кроме него, в пособничестве в убийстве были обвинены еще 3 полицейских.